Здравствуйте, дорогие люди, дорогие друзья. Очень рада видеть нас всех в таком прекрасном месте, в месте исполнения желаний, потому что мы все, по крайней мере, художественное сообщество, очень долго ждали, когда же, наконец, Целинна откроется в этом старом новом здании. И, наконец, мы здесь собрались. Меня зовут Сауле Сулейменова. Я художница из Алматы, из Казахстана. И сегодня я хочу поговорить о этих трех знаковых, важнейших региональных событиях, которые сейчас происходят у нас в Центральной Азии. И я начну сначала. Не совсем сначала, я начну с 2010 года, момента, когда моя выставка «I am Kazakh» открылась, то есть это было 15 лет назад. И здесь я вытащила скриншот одной из публикаций в газете «Время» с работой Бата, которая сейчас находится в экспозиции Almaty Museum of Arts, музея искусств. Вы, наверное, в курсе, да, что открылся Almaty Museum of Arts. Это большое событие для нас, для Алматы, для Казахстана и для всей Центральной Азии. А начиналось это в моем случае с серии, с проекта «Казахская хроника». И как этот проект происходил? Да, вы видите здесь справа, как он был первый раз выставлен на выставке, последней выставке Центра современного искусства Сороса, и слева по каждой работе. Дело в том, что первые работы, они были сделаны на живопись, на фотографии. То есть я фотографировала поверхности разные нашей жизни, нашего города, разных мест, которые характеризовали, так можно сказать, город, по моему мнению. И изображала на них, используя архивные фотографии казахов конца XIX века, XX века. И мне казалось это очень важным, такое смешение времен и техник для выражения, я это называла, казахскости такой. И эта выставка «I am Kazakh», она этому была подтверждение. А позже, уже спустя 15 лет после «Казахской хроники», я стала повторять те же композиции, но из полиэтиленовых пакетов в своей технике целлофановая живопись. Здесь вы видите кудалар, работа кудалар. То есть она выполнена на полиэтиленовой пленке из пластиковых пакетов. Или работа Тускандар, это тоже полиэтиленовая пленка вторичной переработки и пластиковые пакеты на ней. Могу показать, как они связаны. Если вы видите, узнаете, эта работа живопись на фотографии. А это уже целлофановая живопись.
Вот. И хочу поговорить о своей как бы важной части своей как бы практики. Это килин. Вот. Вот эта фотография, архивная фотография 1879 года из архива Алькея Маргулана. Сейчас эта фотография находится в Эрмитаже в Санкт-Петербурге. И я начала как бы ей вдохновляться и начала с ней работать еще в 2002 году. Вот, это одна из первых работ это в гратографии. Потом живопись на фотографии, 2008. Вот, здесь фоном является просто гараж, ржавый гараж с нарисованными мелом разными рисунками. Дети рисовали, и вот видите, внизу написано «Казахстан», вот, там что-то еще, Алматы сверху. Вот. И вот это вот уже одинокая килинта, которая в центре, я ее выделила в отдельный образ, отдельную работу. А фоном является старая вагонка, это обшитая вагонка, которая ей был обшит старый какой-то коттедж. Вот. И на нем люди на протяжении многих лет оставляли свои надписи, вот, имена. Вот. И вот потом вот такая вот работа, тоже живопись на фотографии. Потом такая на фотографии с заброшенной остановки. Потом такая на фотографии старого гаража с чьей-то работой. Это под мостом Ватерлоо в Лондоне. Я фотографировала, а справа уже моя живопись. И вот моя первая целлофановая живопись. Здесь фоном является клеенка, пластиковая скатерть. Вот. И вот моя первая работа, которую я очень долго делала, наверное, 3 месяца, пробовала работать с пластиковыми пакетами. И в конце концов мы подходим к большой работе Келлин, которая была 6 на 4 метра. И вначале она висела, вот слева вы видите, она так висела на Арбате, вот так над людьми. Вот. Справа вы видите, как она выставлялась в Лондоне на выставке Post-Nomadic Mind. Вот. Здесь вы видите, как она выставлялась во временном пространстве Целинны, вот, в Ессентай-Кубе в 2020 году. Вот. Это вид изнутри, а это вид снаружи. То есть работа, выполненная из пластиковых пакетов на поликарбонате. Поликарбонат прозрачный, и все, что видно с одной стороны, также видно и с другой. Вот. Потом была такая черно-белая, тоже из пакетов. Я попробовала использовать только монохромные пакеты, в такой серой гамме, сепиозной. Вот крупным планом можно посмотреть лица. Вот. И вот Канды Ошкилен, вот, эта работа была сделана практически сразу, как случился Канда Кантар и 24 февраля 22 года. Вот. Вот лица. Они меняются, потому что я меняюсь, и как-то мне кажется очень важным возвращаться к ним всегда. Вот. И дальше я показываю большую крупную работу, которая называется Кокжиек или Skyline. Она еще была на поликарбонате. Тут черный поликарбонат. Это очень большая работа. 2 метра высотой и 6 метров длиной. Вот.
Вот так она выставлялась на моей первой выставке Somewhere in the Great Steppe в Национальном музее во время Экспо 2017. Вот. И на полу у меня лежали пакеты. Вот. Под этой работой лежали белые пакеты. А под всеми остальными пакеты разноцветные, потому что шла речь о степи, и я говорила о переходе, о цветовом, сезонном переходе в степи, о таком, как переходит, как меняется цвет. Вот весной, например, вот такое красно-зеленое все, потом идет более зеленое, потом выгорает степь. Вот. И вот в 2020 году, когда был целинный темпорари в Ессентай-Кубе, целинны выставили вот мой триптих One Step Forward, вот он так висел. Тоже здорово, что он висел прозрачно. Вот эта работа, тоже о степи и о людях. Ой, а я хотела показать, не вместилась. Ну вот. Ну, в общем, вот так вот она выглядела. И вот так она на самом деле как выглядит. Это 3 пленки, большие довольно-таки. Вот. 130 на 190 где-то. Вот. А это работа «Небо над Алматы», Канды-Кантар. И я хочу с гордостью объявить о том, что эта работа, вот это фрагмент с выставки в доме Набарибаева. Вот она. Эта работа была приобретена Шагылыс, есть такая коллекция, это коллекция целинного, и вся эта коллекция выставляется в музее Антверпена Мухка. Вот. И это очень волнующий момент для меня, но вот это произошло. И 2 октября открывается Киевская биеннале в Варшаве, и эта работа будет там выставляться. Вот. Да. Да, я просто безмерно счастлива. Это очень, да, здорово. Огромное спасибо целинному. Вот. Ну вот. А дальше я показываю работу Yellow Blue Bass. Это тоже большая работа, которую я сделала 2 года назад. И она выставлялась на стене Национальной библиотеки. Вот она такая, Yellow Blue Bass. И сейчас я перехожу к Бухарской биеннале, в которой я участвую. И вот я решила показать вам, как я познакомилась с руководителем фольклорного ансамбля Шурушакар Машроп Ака. Вот, как я увидела этот волшебный караван-сарай, Олимджон караван-сарай, и чем это закончилось. Это фотография, как этот прекрасный ансамбль. Мы уже решили сделать прощальное фото перед тем, как мы уже уезжали. Вот. Работа вы видите сзади. Вот фрагменты ее. Вот, например, это 7 полиэтиленовых листов, больших. Вот это, например, лист 2 на 3 метра. И слева вы видите одну версию, но я ее решила переделать и сделала другую. Вот. Это тоже фрагменты из этих 7 листов. Вот. И вот как это выглядит в результате в Олимджон караван-сарае. Вот есть такие версии. Но на самом деле, оказывается, у меня не очень хорошие фотографии, но в интернете есть лучшие. Каждый день обновляется, потому что люди фотографируют, отмечают меня каждый, наверное, час. Это так потрясающе. Вот. Мне даже неудобно. Мне кто-то сказал, что
вся лента забита этими фотографиями. Ну, так, на самом деле, вот я просто хотела сказать, какая-то такая странная, потрясающая вещь происходит благодаря открытию Бухарской биеннале, Центра современной культуры «Целинный» и Алматы Museum of Arts. Я считаю, что это три очень одинаково важные и совершенно разные, несравнимые события, потому что благодаря этому мы делаем наше искусство видимым и вообще нас видимыми. Вот. Мне просто это очень важно. Почему? Потому что одной из главных тем как бы в моем творчестве я говорю и хочу как бы говорить о невидимых людях, которые часто остаются за кадром. Есть какие-то обложечные люди, есть какие-то, так же как и пакеты, есть такие глянцевые, сувенирные, красивые, саркытные пакеты, а есть какие-то пакеты, которые мы вообще не используем максимум 20 минут. Также и с людьми происходит. Часто бывает так, что прекрасные люди остаются невидимыми, остаются в тени. И мне сейчас так волнующе от того, что благодаря тому, что сейчас происходят эти события, становятся видимыми многие невидимые люди. И в частности, то же самое можно сказать про наш регион. Очень-очень долгое время как бы в мировом пространстве Центральная Азия была как большое белое пятно. Вот. О ней не говорили, она как бы не существовала. Вот. И сейчас вот мы это меняем просто на наших глазах. Вот в данный момент мы сейчас это меняем. Вот. И вот у меня есть такой проект, который называется «Белгисыз келин». Вот. Добро пожаловать в мой Инстаграм, вы можете его там увидеть. И это тоже как бы неизвестный, невидимый келин, вот, о женщине, которая как бы отдала свою жизнь, можно сказать, буквально, вот, для того, чтобы жили следующие поколения, и осталась неизвестной и невидимой. Вот. И я думаю, что сейчас еще, вот, если вы обратите внимание, что сейчас вот даже сейчас вот у Гульнур Мукажановой грандиозная работа висит здесь, в Целинном. Вот. В Алматы Museum of Arts идет выставка Алмагуль Минлибаевой. А у нас на Бухарской биеннале 70 художников, из них, ну, как минимум, 50% женщины. Это это невероятно, потому что еще 10 лет назад это было бы сложно представить. Вот. Вот. Я, оказывается, отрубила все, что хотела сказать. Фух, да, я включила, да. Эта работа называется «Кудатку Белик». «Кудатку Белик» — это первая найденная как бы книга Юсуф Баласагуни, которая была написана на тюркском языке. То есть это первая найденная на тюркском языке книга. Юсуф Баласагуни ее написал, находясь в Токмоке. Токмок сейчас кыргызский город. Но тогда, 1100 лет тому назад, это был просто один из городов на шелковом пути, так же, как и Бухара. И почему я так назвала? Потому что мне показалось удивительным то, что в Бухаре все говорят на таком смешанном таджикско-узбекском языке. И все друг друга понимают. Как один охранник мне сказал: я и казахша могу, аралас, да, то есть они вот так вот и говорят, у них настолько, то есть это на самом деле вот это место, и есть вот такой сгусток, вот что такое, как бы феномен шелкового пути, вот. И мне показалось это очень значимым и важным, вот, потому что я говорю здесь о вот этом перекрестке культур. Этот фольклорный ансамбль «Шурушакар» из
опашек, пожилых женщин, невероятно достойных, красивых и передающих свои традиции, и девочек-казашек, вот, которые как бы участвуют в этом, в этих концертных, как бы, якобы это называется казахский костюм, платьях. На самом деле то, что произошло с нашей культурой танцевальной, вот, и репрезентативной, это довольно травматично. После Ашар-Шулыка 1932-1933 года, после голода, после того, как более 60% казахского народа просто умерли от голода, советская власть решила создавать так называемую советскую казахскую культуру. То есть надо было ее привести в порядок, сделать ее более культурной. Вот. И тогда создавались эти костюмы, и создавались как бы национальный казахский инструмент домбра или кубыс. Его награждали металлическими струнами, а не конским волосом, как это было. Ну и так далее. То есть и вот эти национальные костюмы, да, это превращались в такие газовые пачки таких кислотных цветов, вот, с кошкар-мүйізами на камзолах, вот. То есть и также с танцем. Танца как такового не было, его надо было создать, его надо было придумать. И тогда наша первая танцовщица Шара Жейнкулова поехала к узбекской Тамара Ханум. И они вместе создавали буквально каждый элемент того казахского танца, который мы сейчас видим. Вот. И наши девочки, вот они просто вот как бы в данном случае это такой момент, как лицо вот другой версии. То есть в культуре Бухары и в частности Шурушакар там не было такого разрыва. То есть это плавно, мы видим те же традиции, что и были там и 100, и 200, и 500 лет назад. А у нас это вот как бы вот такой вот новояз. Вот. Ну и в то же время, мне кажется, вот это вот я попыталась это соединить, вот, и попыталась как бы какой-то диалог создать между этими такими разными проявлениями. Вот. И потом я просто, когда вот куратор Бухарской биеннале Диана Кэмпбелл говорила о том, что надо обязательно работать с местными ремесленниками, я, знаете, я на самом деле все делаю сама, и мне очень сложно обращаться за помощью кому-то. Я люблю работать сама. Я сама себе ремесленница, я как златошвейка или как это называется. Вот, ну, я все сама делаю. И я подумала, что единственное, что меня как бы могло бы вдохновить, это вот именно носительницы традиции, так, как сказать, нематериальной. Вот. Потому что то, что эти бабушки передают, это действительно как бы это нематериально. Это то, что можно передать только из поколения в поколение. Вот. Это невозможно записать в книжке. Вот. Это уже не будет передача этого знания. Вот. И это потрясающе то, что вот, вы знаете, что ЮНЕСКО, да, вот она приняла как бы такую конвенцию о нематериальном наследии, вот, только спустя 30 лет после того, как появилась конвенция о материальном наследии. То есть настолько она совершенно ничего. То есть нематериальное наследие всерьез не воспринималось. И пока это происходило 30 лет, то есть исчезали целые поколения этих старших людей, которые могли передать это знание. Вот. Вот. Так что, еще Кудатку-Белик, дословный перевод, это как бы знание о счастье.
А в одной из версий говорят «сокровенное знание». Вот. Так что вот, мне кажется, что вот мне хотелось понять, что такое счастье, вот, и вот поделиться этим. Да. Сауля, спасибо большое. Вы немножечко упомянули о роли открытия и Целинного, и Музея современного искусства Алматы. Но хотелось чуть-чуть еще побольше на этом месте остановиться. Я недавно разговаривала с Валерией Ибраевой, с куратором, искусствоведом. Она сказала такую немножко парадоксальную мысль, что открытие этих двух институций знаменует как бы не взрыв интереса к современному искусству Казахстана, а его завершение, что это два таких прекрасных мавзолея, где теперь все будет заархивировано. Как вы к этому можете отнестись? Валерия Валентиновичка обладает очень как бы специфическим этим, как бы специфической фиксацией момента, но мне нравится. Я ее тоже позвала сюда, говорю, приходи на мой артисток, она говорит, вечный артисток у нас с тобой, вот, и он не кончается. На самом деле, ну, просто мы все так взволнованно, наверное, говорим, и, наверное, многие видят, многие художники, вообще как бы арт-деятели пишут сейчас о том, что это легитимизация, да, как бы всех наших поисков. Ну пусть это будет, как сказать, мемориалы, да, но просто это уже потрясающе, да, что наконец-то получается, что мы имеем законное право, то есть мы обоснованно как бы уже, то есть занимались непонятно чем всю жизнь, а теперь это имеет название. Так смешно, я просто сейчас как раз рассказывала Алиме, мне звонят из Варшавского музея, они там мою работу инсталируют, да, и они говорят, там дырка, там такая дырка. Я говорю, да, господи, я сейчас приеду, черный пакетик наклею. А где найти такой черный пакетик? Я говорю, да у вас под ногами. Так что... Ну это, да, смешно же. Это же классно, что... Сколько уже можно ходить, вот, извиняюсь, в таком, как сказать, не легитимизированном состоянии. Вот. Тогда просится вопрос, а вот эта легитимизация, она на ваше дальнейшее творчество, на как бы вашу работу, ваше самопозиционирование как-то повлияет? И как вы думаете, может ли это повлиять на других казахстанских художников? Ну просто кроме того, что сейчас мы вышли из тени и из поля вот этих странных маргинальных экспериментов и вроде как нас признали. Как это повлияет на ваше внутреннее творчество, состояние, не знаю? Пока я не знаю, потому что, если честно, вот с тех пор, как все это открылось, у меня идет беспрерывная какая-то саморепрезентация. Пока не знаю. То есть еще Валерия права, да, в этом смысле. Да. Может, есть еще вопросы? Можно я задам? Мне интересно узнать, вот вы сейчас были в Бухаре, и там достаточно жарко. Какое сейчас состояние работы и вообще какое видение у биеннале, у вас, если как работы будут реагировать на солнце? Вот такой вопрос. Через полгода, пару месяцев там тоже, может быть, будут такие же дырки, как на той работе, или как? Ну да, ну вообще, вы знаете, я сделала работу еще полгода назад, можно сказать. Я, ну не полгода, в апреле, 5 месяцев назад. И первым делом, когда я приехала, я начала ее покрывать УФ-лаком, чтобы защитить от солнечных лучей.
Это было первое. Вот. А потом, да, с ветром, там было, у них в Бухаре осенью начинаются сильные ветра. И был момент еще перед открытием биеннале, работы вот так вот закрутила, это же пленка, и они вот так вот обмотались вокруг конструкции, на которой висели. И ко мне обращались разные ребята, коллеги, архитекторы, дизайнеры, которые придумывали разные способы, как это зафиксировать. Но, вы знаете, я просто думаю, что моя техника, целлофановая живопись, она как бы сама собой предполагает какое-то взаимодействие с природными условиями, и это и есть тоже продолжение как бы работы. Вот. И чтобы как бы я не стала обращать, эти советы я не использовала, то есть я не стала это делать, я просто взяла и приклеила несколько работ к очень длинной пленке, так, чтобы она благодаря своему весу хотя бы немножко более медленно как бы реагировала, общалась с ветром. Но мне очень нравится и волнует этот момент, как это происходит. Как будто бы, вот, то есть, вот идет такой прямой диалог, то есть, если так сказать шире, то эта работа – это диалог между поколениями, между культурами и диалог природы и пластика. Ну, это так и есть, мы же как бы живем в этом. Это и есть наша жизнь. Каждый день мы смотрим на летающие пакеты, вот, и смотрим, как они взаимодействуют с этой природой. Вот. Ахмед, а можно пару слов про саму биеннале, Бухара биеннале? Как сама работа вписывается в биеннале? Как называется биеннале? Там столько всего интересного. Мы же приезжаем как бы из каких-то мест, и мы хотим делиться, и люди хотят слышать, как же там, как там сейчас, да? Вот. О, да, вообще на самом деле потрясающе. Бухара биеннале называется «Рецепты для разбитых сердец». И если бы так не называлось, я бы, наверное, даже бы не обратила внимания на этот имейл. Потому что, вы знаете, это название идет от легенды про то, что Ибн Сина или Авиценна, он родом из Бухары, вот, он считается, что он придумал плов, спасая разбитое сердце одного принца. Вот. И я подумала о том, что в тот момент, когда я читала первый раз концепцию, я подумала о том, что на самом деле вообще все эти вопросы вообще идентичности, деколониальности, феминизма, гражданского общества, я не знаю, то есть искусство, вообще все это как бы из разряда, это все про эмоции, это все про чувства, вот. И поэтому очень сложно это как бы положить в какие-то структуры. Вот. И я думаю, это просто была гениальная идея куратора Дианы Кэмпбелл вот выстроить так, потому что биеннале это не только современное искусство. Ну, то есть современное искусство в данном случае это и фестиваль шеф-поваров. То есть каждую субботу-воскресенье прямо сейчас идут разные встречи поваров со всего мира с бухарскими, узбекскими поварами. Вот. И там открытые площадки, и каждый может попробовать абсолютно бесплатно совершенно разные
блюда со всего мира, начиная, там даже есть из Океании, Папуа-Новой Гвинеи, из Южной Африки, из Латинской Америки, отовсюду. Вот. Это биеннале архитектурное. Вот. Есть потрясающие моменты, как архитекторы пытаются, как сказать, реставрировать творчески какие-то памятники ЮНЕСКО, которые находятся на территории Бухары. Вот. И это каждую субботу-воскресенье там проходят перформансы. Вот. Также, ну, в общем, просто потрясающе. То есть это разные способы, как излечить разбитое сердце. Вот. Я думаю, что это вот именно сейчас вот как бы происходит лечение. Вот. Вот так, мне кажется. Вот. И невероятно, просто всем предлагаю посетить и посвятить Бухаре как минимум 2-3 дня, как минимум, потому что огромное количество работ, 70 художников, ну и каждый из художников взаимодействует с ремесленниками, с разными или с целыми несколькими коллективами. Вот. То есть обычно там на одной работе присутствует как минимум от 10 до даже 30-40 имен, потому что там, ну, вы, наверное, могли видеть по картинкам, это грандиозные проекты, все очень монументальные. Вот. Казахстанские художники долго ли будут на биеннале? Ну, биеннале до конца ноября, так что они там же со всеми 70. А еще вопрос. Вот это вот танцевальный ансамбль, они называют себя этнографическим танцевальным ансамблем, да? Фольклорный ансамбль. Они называют себя фольклорный ансамбль. То есть они восстанавливают какие-то ритуалы, которые иллюстрируют очень важные моменты в жизни человека. От рождения, от складывания бесыке салу, да, бешике салу, они говорят, складывание в колыбель, одевание платка на девушку, беташар, да, то есть открывание платка. То есть любой момент, какой-то такой важный момент в жизни человека сопровождается у них определенными танцами и определенными музыкальным сопровождением. Меня это потрясло еще в первый раз, когда я была в Узбекистане, что действительно все постоянно танцуют как бы по любому поводу. То есть у нас такого нет. У нас только на тоях танцуют, а там вот просто это как бы вот так. Да, этот ансамбль, да, это у них руководитель, этномузыковед, профессор Бухарской консерватории Машроп Ака, вот. И то есть он собрал там разные женщины, есть профессиональные музыканты, а есть просто обычные женщины, которые выполняли все эти обряды как бы в своей жизни и почувствовали, что они могут это делать еще и публично. Вот. Их где-то 10-12 человек, варьируется, потому что когда они выступают, всегда приходят мужчины помогать им играть на дойре, отбивать ритм, вот. А иногда даже играть и на каких-то музыкальных инструментах, но мужчины всегда помогают, отбивая ритм на дойре, да, вот. А женщины поют и танцуют. И у них еще есть такие специальные в руках камни, которые отбивают ритм тоже. И эти камни, они только под Бухарой, как можно их, как это, откопать? Добыть, да. Вот. У них очень звонкий звук, и при этом они достаточно легкие, чтобы
держать их в руках. Вот. Да. Ну да, еще, да. Фу, да, да. Возраст женщин в Шарушакар вообще от 75 лет и старше. Вот. Савле, спасибо. Можно еще один вопрос? Я сейчас поняла, что вы из одной биеннале в другую биеннале переходите. Можно будет вас попросить вернуть слайд к работе, которая будет показана на Варшавской биеннале? И если можно вас попросить рассказать тоже и про эту работу, и также, если у вас есть уже понимание, где эта работа будет на самой биеннале, в каком контексте она будет выставлена. Спасибо. Это работа «Небо над Алматы», Канды Кантар. Первый раз я ее выставила в доме Набарибаева на своей персональной выставке «Біз қарапайым халықпыз», «Мы простой народ». И она довольно большая, высота около 5 метров и длина 11 метров. И сейчас, 2 октября, открывается Киевская биеннале. Она открывается на 3 площадках. Сначала она открывается на Варшавском музее современного искусства, потом переходит в Мухка, и также есть какие-то мобильные проекты, которые и будут происходить онлайн. И на территории самой Украины больше будут происходить мобильные проекты. Ну, вы понимаете, по каким причинам. И на самом деле, когда я делала эту работу, я думала и о Кантаре нашем, и об Украине тоже, потому что это страшное, то, что произошло с нами 3 года назад, я думаю, у всех у нас вызвало страшный шок, а у меня лично это выразилось в том, что я видела все в красном свете. Когда я закрывала глаза, я обычно люблю перед сном рисовать картинки в голове. Вот. Я мечтаю о том, как я бы сделала, какой бы пакет взяла, как бы я, куда его наклеила. И вот я думала о том, у меня только красный свет виделся. Но во время Кантара, как вы помните, был страшный туман. Был очень плотный туман на протяжении нескольких дней. И я вот это тоже хотела показать. То, что было очень, это было такое плотное небо, как в «Мастере и Маргарите». Тьма сгустилась над городом. Помните? Там была такая фраза. Вот. Но вот сейчас эту выставку в Варшаве делают сразу 3 группы кураторов. Это кураторы Музея современного искусства Варшавы. Это новый музей, потрясающий. И когда я увидела, то есть если вы видите здесь, это очень старое здание. В свое время это когда-то было посольство Украины, потом было посольство Узбекистана. И до сих пор на нем, видите, наверху такой потолок, вообще все очень старое, стены кривые, страшный пол. А когда мы в видеосвязи были с варшавскими ребятами, кураторами, там такой white cube, там такая красота, чистота, идеально ровно, все прекрасно. Вот. И так здорово смотрится работа на этом фоне. Вот. Очень приятно. Но работа, она еще выставлялась в Южной Корее на выставке «Казахстан. Вчера, прошлое и будущее». Вот. Так что вот, для меня это огромное счастье, то, что Целинный мне предложил как бы приобрести эту работу в коллекции. Дело в том, что, если вы знаете, то
Целинный — это не музей, это отличие большое от Алматы музея Муфарца. Как сказать, коллекцию не собирают здесь. Вот. Она, есть договоренность с музеем Мухка в Антверпене, что они выставляют коллекцию Шагылыс, коллекцию Целинного. Вот, и имеют как бы наполовину права. Вот. И на самом деле я мечтала о том, чтобы эта работа была в музейной коллекции. И вот это произошло. Вот. Вот. Извиняюсь, я опять про Бухару хочу спросить. Там просто этот ансамбль вроде как во время открытия биеннале выступал еще, да, перед работой. Вот про это можно комментарий? Да, это очень важно, мне казалось, да, чтобы Шыру Шакаров во время хотя бы первые 3 дня открытия он выступал. И в результате получилось так, что он выступал, эти пожилые люди выступали 5 раз. То есть они каждое утро выступали и вечером. Вот. И это было удивительно, что собиралось очень много народу, но мне очень повезло, что мне выделили отдельный караван-сарай. То есть если другие работы выставлялись в больших пространствах, в бывших мадрасах, бывших караван-сараях, и очень много, там по 20, по 30 работ в одной локации были, то у меня был отдельный караван-сарай, и поэтому люди могли зайти, и было прикольно то, что как бы перформанс длился, как бы они оживали, выходили из пленки и становились живыми. Особенно было красиво, когда еще ветер начинал шевелить эту пленку, и такое было ощущение, что они действительно выходят из пленки и оживают. Вот. Насчет этой работы, вот, кажется, кто-то спрашивал, жаль, что она уезжает все-таки, да, хотя вроде коллекция принадлежит Целинному, да, но она все равно не может оставаться в нашей стране, потому что есть какой-то репрессивный момент, да, в этом, у нас сейчас в обществе все равно репрессивный. Частично могу, да, наверное, подсказать именно по коллекции. Как Савле говорила, да, коллекция разделена между Целинным и Музеем современного искусства Мука в Антверпене. И также, так как Целинный не коллекционирует, и у нас нет как бы, в том числе и пространства, чтобы показывать постоянную коллекцию, у нас есть договоренность с музеем Антверпена, чтобы работы были показаны. Мне кажется, здесь нет вопроса в том, чтобы вот какую-то фразу ты сказала, что как будто бы нельзя здесь показывать. Но мне кажется, если бы нельзя было бы показывать, мы бы, в принципе, и не брали бы эту работу и не приобретали эту работу. Поэтому здесь, мне кажется, вопрос не в этом, а также еще в том, чтобы репрезентация казахстанских, центральноазиатских художников была, то есть была видна, да, на международной арене в том числе. Она была шире, чтобы она была видима. Да. То есть там также в коллекции Шагылыс находится Асхат Ахмедьяров и Кызыл Трактор, группа И Кызыл Бахыт Трактор. Бабиканова. И Бахыт Бабиканова. И сейчас уже Саадат Исмаилова. Вау, и Саадат Исмаилова. Я хотела продолжить эту тему представленности казахстанских художников на международном арт-рынке. Как-то общалась с художниками из Египта, и у них была такая боль и такая обида на европейцев, что, в принципе, как бы все
искусство вот Африки, Египта, там, Азии воспринимается в европейском контексте как бы с точки зрения такой ориентальности, с точки зрения какой-то новой экзотизации. Чувствуете ли вы это? Здорово, мне очень нравится этот вопрос, потому что действительно, когда делаешь выставку в Европе, ужасно много времени уходит на разъяснение, что такое Казахстан, что такое Центральная Азия, и то есть практически им ничего не известно, и на это уходит отдельное просто время. Вот. И, естественно, это как бы такой момент экзотизации происходит. Вот. И поэтому, конечно, важно, что у нас есть свои собственные сейчас пространства, свои собственные какие-то институции и события, где мы можем просто говорить, не разъясняя какие-то АБВ, да, вот, а просто говорить и уже как бы вынуждая таким образом тех, кто приезжает, как бы ознакомиться с регионом и с феноменом как бы нашего культурного пространства, чтобы читать уже то, что мы говорим. Да. Вот. Это меня, да, немножко тоже раздражает, когда приезжаешь куда-нибудь как бы на Запад и очень много времени тратишь на эти элементарные какие-то такие разъяснения. Например, восприняла вопрос немножко по-другому. Может быть, скажете, правильно или нет? Мне показалось, что вы хотели спросить, насколько фасадны выставки казахстанских художников в Европе, правильно? Нет, мне кажется, Сауле, да, услышала, но и тогда, возвращаясь к моему первому вопросу, то есть получается, что вот вы этим самым ответили на мой первый вопрос о значении наших собственных институций, посвященных современному искусству, которые как раз противостоят взгляду на Центральную Азию, вообще на весь Восток, на весь Юг глобальный, как на как бы какое-то экзотическое пространство. То есть тем самым они не только институционализируют само искусство и художников, но и как бы придают субъектности всему региону как бы в глазах европейских партнеров. То есть мне кажется, вот речь об этом. Но если у вас возникла своя собственная трактовка, вопрос вы можете его задать. Нет, нет. Все Я еще хотела добавить, очень важно по поводу этой работы «Небо над Алматы Канды-Кантар». У нас очень долгий процесс шел. У нас, вы понимаете, у нас, например, вот в переписке в имейлах 21 реципиент. Мы посчитали, это просто потрясающе. То есть со стороны Целинного, со стороны МУКа Антверпен, со стороны Варшавы и со стороны Киева. Вот. И я еще. Дело в том, что когда я была в Оше с мастер-классом вот в июле этого года. У меня был мастер-класс для художников, для профессионалов. Я предложила им изучить, как пользоваться пакетами, делать целлофановую живопись. И одна художница с самого начала, она казашка, пожилая художница, живущая в Оше. Оказывается, 3 года назад, когда эта работа была выставлена, она написала мне стихи. Вот. И она настолько, она никому их не читала. И прочитала на мастер-классе. Вот. Я эти стихи попросила мне отправить и отправила сразу в нашу общую переписку, где 21 реципиент, и попросила организаторов, как бы, да, там же очень много, там кураторская группа где-то из 10 человек, попросила включить эти стихи в экспозицию на казахском. Вот. Сначала
я перевела их с помощью чата GPT, и он сделал очень прилизанный такой, тоже рифмованный перевод, скрадывающий какие-то шероховатости. Из-за этого потерялась острота. В результате получился дословный перевод, без всякой красоты рифмы, которая была в оригинале. И был такой вопрос, а не будет ли монструозно, не будет ли слишком тяжело, что вот биеннале в Варшаве, то есть будут как минимум 3 основных языка, украинский, польский и английский, а тут еще и казахский. Вот. И я так благодарна Алиме, она сейчас ушла, за то, что она очень здорово вступилась за мое право добавить это стихотворение. Вот. А я предложила, вот вы знаете, здесь, вот, например, фотография сделана со скамьи, которая находится у противоположной стены. Вот. И на этой скамье люди довольно много времени проводили в доме на Борибаева. Я предложила бросить туда разные языки, а может быть просто один язык, один казахский и QR, да, или там. То есть сейчас нет такой проблемы перевести на любой язык, я думаю. Вот. Но просто я очень благодарна Алиме, что она отстояла право этого стихотворения тоже быть частью экспозиции. Вот. То есть этот момент такой, что, как сказать, это такая личная, субъектная вещь, да, совершенно, но она очень важна для понимания контекста. Вот. Вот, как сказать, и вот этот, мне кажется, пример хорошо иллюстрирует, что такое делать выставки как бы на условном Западе, да, или как глобальном Севере. Да. То есть, да. Мы закончили? Да. Давайте тогда официально попрощаемся, уберем микрофон и можем общаться спокойно. Да. Спасибо огромное, что вы слушали и смотрели. Спасибо. Пока.